Приехали мы, значит, в лес. Пошли за грибами. Кого искать будем? Гриб. Ну, это кто-то выбросил. Опята. Опята будем искать? Да. Хорошо. Опять будем искать. Ну, начали грибалку. Ну, как грибник, как рыбалка. Такие хорошие грибочки. Сколько набрала-то? Много. Ого. Это кто такие? Поганки? Нет, это опята. Или там как. Опята или еще какие-то. Ну, дорезай последний, пошли дальше искать. Пойдем. Пойдем вон туда. Пойдем. Ты ничего не потерял? А грибы-то есть? Есть. Где? Вот нету. А если получше посмотреть? Сыночек есть. Так, ну-ка, смотри, смотри вокруг. Ищем, ищем грибочки, ищем. Где же у нас грибочки спрятались? А вот тут один. Неплохой. Вот вообще пока. Вон там. Вот здесь какой-то пенечек. О! Опята! Опята! Нашла? Нашла. Здорово. Хорошие? Да. Берем. Берем. А он там за тобой видела еще? Да. Я видела большие. Да вот она, Все, дорога. я заблудился. Где она? Где дорога? Куда нам идти? Ты что, не видишь? Там черновинка, это дорога. Ну, говорю же. Нашла, что ли? Ага. Папа, не придуривайся, что ты не знаешь, где дорога. А теперь прошу вперед. А машина точно там, а не слева? Вперед? Или все-таки справа? Вперед. Я предлагаю все-таки направо пойти.